Здравствуйте, это Phoenix Channel. Меня зовут Саша. В конце апреля прошел международный турнир по бейсболу Minsk Cup 2018. Мы подготовили для вас видеообзор этого турнира. В первой игре турнира встретились Биотехком и Москвич. Команда из Украины показала отличный результат как в атаке, так и в обороне. Итоговый счет игры 19-0 в пользу команды из Крапивницкого. Хоумранами отметились Евгений Поляков и Евгений Женталай, сделавший гранд-слэм в пятом иннинге. Отличную игру на горке показал Сергей Штапура. За 6 иннингов он сделал 11 страйкаутов, допустив всего 3 хита, которые не были реализованы москвичами. В следующей игре Москвич смотрелся более убедительно. В первом же иннинге кубинский дуэт москвича открыл счет. Так Антонио Бульте с двухбазового хита Абнело Эскалоны принес очко в дом. На этом россияне решили не останавливаться, и в пятом иннинге с удара того же Абнело в дом забегают Малик Мусахи и Антонио Бульте. Но дождь, начавшийся во время нападения Литуаники в шестом иннинге, будто бы придал сил команде из Каунаса, которая уже на ударе пятого бьющего сравняла счет. 2 решающих очка были занесены в этом же иннинге с хоумрана Мариуса Татарунаса. Благодаря этому победному удару Мариуса можно назвать лучшим игроком данной встречи. Результат игры Литуаники с Минском 7-4 в пользу Минска. В пятом иннинге минчане занесли в дом 5 очков, 2 из них благодаря двухбазовому хиту Антона Припутневича. В этой игре можно выделить работу на горке Евгения Кургуна, который за 6 иннингов сделал 8 страйкаутов, допустив 5 хитов. Всегда, в принципе, знал, что есть такая игра бейсбол, никогда в ней ничего не понимал. Сегодня проездом в Минске, ну и волей случая, вот зашел посмотреть. Второй игровой день начался с противостояния Биотехком и Литуаники. Сокрушительная победа над Москвичом приободрила команду из Украины, и уже во втором иннинге они занесли в дом 4 очка. 3 из которых зашли с хоумрана Ильи Великого, оправдавшего свою фамилию. На достигнутом украинцы решили не останавливаться, и уже в следующем иннинге с хоумрана Олега Шкатулы в дом было занесено 2 очка. Также своим вторым хоумраном на турнире отметился Евгений Женталай. На горке в этой игре выделился питчер Украины Дмитрий Лимаренко, выбивший 5 игроков Каунаса страйкаутами, допустив при этом всего 2 хита. Следующая игра турнира была между Минском и Биотехкомом. Окончательный результат встречи 11-4 в пользу команды из Украины. Для питчеров Минска это был не лучший день. Так, за всю игру было допущено 13 бейсболов, и уже разогретые украинцы эффективно реализовывали их хвраны. В этой встрече стоит отметить хорошую выдержку питчера из Украины Богдана Левандовского, который закрыл 2 иннинга 6 страйкаутами. Завершающая встреча второго игрового дня между клубами Москвич и Минск окончилась со счетом 2-1 в пользу москвичей. В первом же иннинге дуэт Абнело и Антонио открыл счет, а второй ран заработал Денис Леонов в третьем иннинге. И во второй половине этого же иннинга игроки Минска занесли 1 очко в дом. Эту игру можно назвать противостоянием питчеров. Максим Макаркин отстоял на горке всю игру, сделав 8 страйкаутов и допустив всего 8 хитов. Команду Минск представлял Илья Сладинский. За 6 иннингов он вывел страйкаутами 7 игроков из Москвы, допустив при этом всего 3 хита. Этот спорт нестандартный для Беларуси, для нас. И поэтому это интересно, потому что все те спорты, которые у нас есть, они немножко поднадоели. Финальный день открыла игра за 3-е место между командами из Москвы и Каунаса. В начале встречи инициатива была на стороне москвичей, которые уже в первом иннинге заработали 3 очка. К концу 6-го иннинга счет в данном противостоянии был 11-5. Москвич отстоял свое 3-е место, несмотря на более активную игру литовцев в завершении матча. Итоговый счет 12-8. В целом, можно сказать, что в действиях обороны обеих команд были ошибки, позволявшие соперникам заносить в дом очки. Поздравляем клуб «Москвич» с заслуженным 3-м местом. В финальном противостоянии Minsk Cup 2018 сошлись хозяева турнира и команда-лидер из Украины. Биотехком уже со второго иннинга начал стабильно набирать очки, не давая возможности минчанам ответить тем же. В этом огромная заслуга питчера из Крапивницкого Георгия Гвритишвили, который не позволил нападению Минска ни разу зайти в дом, пока стоял на горке. Белорусы смогли собраться лишь к самому концу встречи, заработав 2 очка в 8-м иннинге.
Украинцы к завершению игры также не расслаблялись и в том же иннинге занесли в дом 7 очков, чем и поставили уверенную точку в минском турнире. Таким образом, результаты турнира в этом году повторяют итоги прошлогоднего. Биотехком, обыграв Минск со счетом 12-2, становится обладателем кубка. Также были определены лучшие игроки турнира. Лучшим бьющим стал Олег Шкатула, лучшим питчером Дмитрий Лимаренко, лучшим защитником турнира Сергей Сокол. Самым ценным игроком турнира был признан Роман Байко. Я остался доволен турниром, потому что остались довольны команды, которые участвовали. Все ждут уже следующего года, спрашивают, будет ли в следующем году этот турнир. И я надеюсь, что он станет традиционным. Спасибо, что посмотрели. Подписывайтесь, ставьте лайки и делитесь с друзьями. До свидания.